Всем привет! Я решила прилистать в самый конец своего канала, далеко-далеко, и решила перерисовать анимацию с Огнегривым и Долгохвостом. Я спасу тебя! Плыви сюда, безмозглый котенок! Спасибо, Долгохвост, ты спас мне жизнь. Пустяки, любой грузовой кот на месте меня сделал бы то же самое. Итак, делаю я ее примерно 2 дня, получается. Вышло вот так. Вот итог. Я спасу тебя! Плыви сюда, безмозглый котенок! Спасибо, Долгохвост, ты спас мне жизнь. Пустяки, любой грузовой кот на месте меня сделал бы то же самое. Я спасу тебя! Плыви сюда, безмозглый котенок! Спасибо, Долгохвост, ты спас мне жизнь. Пустяки, любой грузовой кот на месте меня сделал бы то же самое. Это был социальный эксперимент!